Сьогодні до нас завітав Олексій Леонтів, завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук. Доброго ранку, Олексій Юрійович. Доброго утра. Хотілося б розпочати нашу розмову з того, що на чому все ж таки спеціалізується нейрохірургічне відділення. Нейрохірургічне відділення ну, розполагається в Херсонській обласної клінічній лікарні. Це відділення в основному спеціалізується на тих заболіваниях. центральной и периферической нервной системы, которые требуют хирургического лечения. В частности, больший самый объем, скажем так, заболеваний которые, и пациентов, которых приходится лечить в нашем отделении, связаны с черепно-мозовой травмой, травмой позвоночника и спинного мозга, Кроме этого, с сосудистыми заболеваниями головного мозга, ну, например, с такими, как инсульты, преимущественно это кровоизлияние в мозг. Кроме этого, очень большой удел наших пациентов связан с остеохондрозом и другими дегенеративно-дистрофическими заболеваниями позвоночника. Сейчас вот наше отделение преимущественно старается специализироваться больше на этом виде патологии, поскольку он достаточно распространенный. И максимальное количество нововведений, всяческих новых методик и так далее, именно вот связано с лечением данного вида заболевания. Кроме этого, мы лечим и заболевания периферической нервной системы. Они тоже довольно-таки часто встречаются в современной реальности. Это и повреждение периферических нервов, и их заболевания, то есть различные виды сдавлений и опухолей. Довольно-таки большой объем пациентов составляет, особенно в последнее время, это пациенты с заболеваниями и опухолями позвоночника, спинного мозга и головного мозга, черепа. В последнее время, это, видимо, связано с целым рядом причин, вот количество таких пациентов значительно увеличилось. И Опять же, нейроонкология ⁇ это вот довольно-таки сложный раздел нейрохирургии, который также сейчас нами активно развивается. Кроме того, за последнее время, опять же, были введены новые методы лечения которые ранее не проводились в нашей вот областной больнице. Например, это связано с аневризмами сосудов головного мозга и мальформациями. Тоже достаточно большой объем работы. Ну и мы, кроме всего прочего, занимаемся такими функциональными заболеваниями. Опять же, головного мозгу, периферичеської нервної системи, як боліві синдроми в частності, це невралгії тройничного нерва, невролгії других нервів і боліві синдроми в принципі. Нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі. Приєднатися до нашої розмови можете за телефоном 26 45 96. Олексій Юрійович, з таку зимову погоду найчастіше з якими пошкодженнями люди звертаються до вашого нейрохірургічного відділення. Чаще всего вот в такую погоду встречаются различные виды падений и травм. В частности, люди, ну, допустим, прошел мороз, потом некоторая оттепель, как вот сегодня вроде прогнозируется, и на таком ледочке, прикрытом слегка водичкой, люди часто подскальзываются и могут удариться и головой, Падения могут также приводить к различным видам повреждений позвоночника. В частности, это могут встречаться и переломы тел позвонков, и травматические грыжи поясничного и шейного отдела позвоночника. То есть преимущественно, конечно же, все-таки это травма, связанная с падением. Насколько такие ушкоджены на и какие их наследки потом для людей может быть? Что касается черепно мозговой травмы, то здесь может быть, ну, скажем так, несколько вариантов в зависимости от степени тяжести повреждения мозга, которое происходит во время травмы. Если, допустим, это сотрясение головного мозга, то риск опасности для последующей жизни человека все-таки небольшой, хотя он тоже есть. Дело в том, что на современном этапе, нейротравматология, то есть наука, которая изучает повреждения головного мозга, доказала путем длительных в общем -то, исследований, что сотрясение – это такое изменение и такое нарушение функционирования головного мозга, которое все-таки может оставлять довольно-таки длительные следы, в частности, в виде головной боли, так называемого психостенического синдрома, то есть постоянного чувства Усталости, слабости, человеку довольно-таки трудно может быть потом выйти на работу даже через некоторое время. Но э, и имеются и гораздо более серьезные повреждения, в частности, ушибы головного мозга, переломы костей черепа, как свода, так и основания. Конечно же, они оставляют гораздо более существенные следы в здоровье человека и требуют более длительного лечения и более серьезной реабилитации. Что касается повреждений позвоночника, Здесь, в общем-то, тоже ситуация довольно-таки серьезная. Ну, можно начать с простых компрессионных переломов, которые встречаются довольно-таки часто вот при таком виде падения. Конечно, сам по себе перелом позвонка ⁇ это, во-первых, состояние, которое сопровождается довольно-таки выраженным болевым синдромом. У человека боль может, как правило, локализуется именно в месте поврежденного позвонка и довольно-таки выраженная она в течение первых нескольких дней. Надо сказать, что в наше время очень распространено еще стало такое заболевание, как остеопороз. В результате этого заболевания ослабляются тела позвонков, уменьшается количество костной ткани, и они становятся более подвержены вот таким незначительным, скажем так, травмам, э, и чаще формируются переломы. И э, нужно сказать, что вот болевой синдром, который может быть связан... То есть, по сути, можно получить перелом позвоночника даже при совершенно незначительных, э, казалось бы, травмах, но вот люди, э, упав вот так вот, оступившись и так далее, и чувствуют боль в позвоночнике в течение длительного времени, все-таки должны обратиться на прием к врачу и определиться, нет ли на самом деле перелом, потому что это может быть как один из самых первых признаков, Остеопороза. Ну а что касается э, других видов повреждений, ну конечно бывают и гораздо более серьезные виды повреждений, которые сопровождаются и ушибами э, спинного мозга, и повреждением периферической нервной системы, которые опять же оставляют, могут даже оставить, так сказать, вообще неизгладимые следы на всю оставшуюся жизнь человека. Надо сказать, что сейчас на современном этапе в нейрохирургическом отделении применяется целый ряд методов, ну скажем так, очень быстрого и эффективного лечения компрессионных переломов позвоночника, особенно тех, которые связаны вот именно с остеопорозом, с уменьшением плотности костной ткани. Какие самые эти методы? Это в частности метод, например, вертебропластики. Суть метода заключается в том, что человек, человеку выполняется... Пункция позвонка, то есть в сломанный позвоночек, вводится иголочка, ну, очень, скажем так, довольно-таки тоненькая. Под... Под... Для Это делается под местным обезболиванием, человек все время в сознании, и сам процесс введения практически не ощущается человеком, ну, благодаря адекватному обезболиванию. А дальше через эту иголочку, под таким довольно-таки высоким давлением, в тело сломанного позвонка прям в само место перелома, вводится специальный костный цемент. И он как бы склеивает сломанные части позвонка и предотвращает дальнейшее проседание, уменьшение высоты тела позвонка. Это позволяет буквально через 4-5 часов, когда у человека уже полностью, скажем так, этот цемент схватывается, его поднимать на ноги и буквально через 2-3 дня возвращать в обычную трудовую жизнь. Таку процедуру можна робити у будь-якому віці людині? Чи є якісь обмеження все ж таки? У нас общих соматичних показань, тобто, тобто тяжелого, тяжелих соматичних заболівань, алергії, других протипоказань немає, по возросту ограничений немає. Олексій Юрійович, наскільки зараз зміна погодних умов впливає на нервову систему людини? Да, вопрос интересный. На самом деле изменения вот погодных условий, в частности э, морозы, они влияют в любом случае на человека. В последнее время вообще распространено такое понятие, как метеочувствительность, то есть люди как бы в результате каких-то, может быть, неблагоприятных факторов экологических и так далее становятся все более метеочувствительными, все больше реагируют на погоду. Возможно, это связано со стрессом, с какой-то постоянной хронической усталостью, но тем не менее факт остается фактом. И вот человек в течение своей жизни, когда погода меняется, особенно когда настают морозы, может ощущать и слабость, вялость, повышенную утомляемость, совершенно никакого желания к работе. Ну, это такое явление довольно-таки распространенное но это может быть еще и не самое как бы страшное вот э, я бы хотел больше даже сказать о тех явлениях которые в последнее время в нашей жизни э, становятся все более частыми в частности очень многие молодые люди ходят во время мороза без головных уборов так да речь на это безопасно и потом какие наследки такого такой поведенки вот э, в общем-то ну, скажем так, что таких глобальных медицинских исследований по этому вопросу, к сожалению, не проводилось, но э, все-таки некоторые исследования есть. И э, сейчас вот современная медицина считает, что до 5 градусов мороза при наличии адекватного объема волос на голове, то есть когда довольно-таки, э, ну, скажем, не жидкий волос то возможно пребывание в общем -то, на морозе, это если без ветра и без повышенной влажности, то возможно пребывание без шапки. А вот если мороз уже превышает 5 градусов, минус 5, соответственно, ниже минус 5, и если повышенная влажность или ветер есть, то необходимо, просто необходимо одевать шапку. Почему? Ну, здесь, как оказывается, человек может иметь очень много заболеваний. В частности, у человека может развиваться, например, такие виды заболеваний, как спазм периферических сосудов. У нас вот голова обильно покрыта волосами, а вообще голова это один из самых кровоснабженных областей вообще во всем организме. И вот когда эти мелкие сосуды, которые располагаются в коже под действием сильного мороза, начинают спазмироваться, это приводит к целому ряду нежелательных последствий. Это начиная с того, что нарушается кровообращение в луковице волосы, и вы можете просто потерять волосы, и заканчивая тем, что на сильном морозе в этих поверхностных сосудах могут даже образовываться микрокристаллики льда, которые могут разноситься этими сосудами и нарушать крово кровообращение и кровоснабжение даже самой кожи. Но надо еще отметить один очень важный момент: строение головы таково, что между поверхностью кожи и головным мозгом толщина вот этого слоя может составлять ну где-то, в некоторых местах около сантиметра, ну до двух сантиметров может быть, то есть это совсем небольшая небольшой слой. Конечно, он хорошо кровоснабжен, организм старается его обогревать, но тем не менее те структуры, которые располагаются под ним, в частности головной мозг или вот это различные виды э, дыхательных пазух, как, например, пазухи это пространство, заполненные воздухом в лобной кости, это пространство, это гайморовые пазухи, в общем-то, всем известные. Они имеют довольно такие тонкие костные стеночки и совершенно, скажем, незначительный слой слизистой оболочки. Он там может составлять 2-3 миллиметра, ну и то это, наверное, даже много. Вот. И холодный воздух, попадая в эти пазухи, очень даже активно воздействует на и охлаждает прилежащие ткани, то есть опять тот же самый головной мозг и прилежащие там органы дыхательной системы в частности уши, горло, нос и так далее. Это может приводить к развитию заболеваний лорорганов. Ну, и головного мозга, соответственно. Нельзя забывать, конечно, про всем известный менингит, например, который... Это уже до сих пор такая страшная хвороба, да. Так? Опять же, он провоцируется вот такими переохлаждениями довольно-таки значительными иногда. Ведь нужно сказать так, что у каждого человека в норме в организме живет довольно-таки большое количество различных микробов. Ну, просто организм так устроен, как симбиоз между большим организмом человека и вот этими микробами. И вот когда в процессе жизни эти организмы находятся ну, в таком постоянном взаимодействии. Иммунная система не дает развиваться избыточному количеству микроорганизмов, а вот сам организм ну, как-то контролирует э, вот эти все взаимоотношения. А вот если наступает какое-то определенное ослабление иммунитета, вот даже, например, связанное с этим переохлаждением, воздействием просто холодного воздуха, даже не таким уж и длительным, это может приводить к тому, что иммунитет существенно снижается, активируется микрофлора, и могут, могут развиться вот такие вот заболевания различные, простудные, это и воспалительные в лороорганах и, соответственно, минингиты. Ну и кроме этого еще довольно-таки важные, я считаю, моменты следует отметить следующие. Вот часть периферических нервов человека расположена именно в черепе. И они выходят как бы из головного мозга, идут на лицо. В частности, это два очень важных нерва, такие как лицевой нерв, который осуществляет преимущественно двигательную нервацию на лице. То есть благодаря лицевому нерву мы улыбаемся, мы можем поднять брови, мы можем закрыть глаза. И троничный нерв, который осуществляет преимущественно чувствительную иннервацию. То есть благодаря троничному нерву мы чувствуем свое лицо. И часть веточек тройничного нерва еще и помогает нам жевать, потому что иннервирует жевательную мускулатуру. Так вот, эти нервы в некоторых своих отделах проходят довольно-таки поверхностно под кожей. Они тоже могут переохлаждаться. И как, в общем-то, это нередко встречается, но это, в принципе, не только в таких холодных условиях встречается. Это можно и под кондиционером нередко видеть такие вещи. Особенно, когда организм чем-то ослаблен, развивается так называемый паралич лицевого нерва. Это очень серьезное заболевание, которое сопровождается перекосом лица в противоположную сторону. Или невралгии троничного нерва. Вот это заболевание, мне кажется, даже еще страшнее. Там косметического дефекта никакого не развивается. Но люди ощущают настолько сильную, стреляющую, резкую боль в лице, что они просто не могут работать, они да, по сути ничем не могут заниматься, они не могут попить воды, потому что это провоцирует боль, они не могут поесть, они худеют до, за довольно-таки короткий период времени до значительной степени. Эти боли они продолжаются иногда практически непрерывно, вызывая ну, даже такой вот человек становится как бы на грани помешательства, некоторые даже совершают самоубийство из-за таких сильных болей. Так вот. Лечение вот таких вот видов заболеваний, в частности вот неврологии троничного нерва и заболевания лицевого нерва, они проводятся в том числе и в нейрохирургическом отделении, то есть у нас оказывается целый ряд, проводится целый ряд оперативных вмешательств. Вот в частности при неврологии троничного нерва мы выполняем так называемую баллон-компрессию. Эта операция, ну, в общем-то, тоже довольно-таки несложная. Она проводится, ну, конечно, под общим обезболиванием, через небольшой инструмент, такой в виде иголочки. В полость, где располагается страничный нерв, вводится специальный баллончик, он раздувается. Это приводит к тому, что сдавливается страничный нерв, и вот эти патологические волокна, которые вызывают вот этот болевой синдром, они погибают, так сказать, в первую очередь. А те, которые Ну, лучше, скажем, миллинизированные, те, которые более жизнестойкие, те э, могут продолжать существовать еще длительное время. Таким образом, после операции, конечно же, выпадает отчасти чувствительность на лице, но э, зато в общем-то человек перестает ощущать вот эту боль. Алексій Юрьевич, У нас есть телефонный звонок. Алло, доброго ранку. Алло. Доброго раунд. Доброго ран. Доброго. доброго Алло, алло, алло мы вас с Чуймом. Седьмой, восьмой грудной позвонки. в детстве была травма. 38 лет человеку. сколиоз, ну, сколиоз. Возможно ли наращивание межпозвонкового диска в условиях вашего отделения? Дякуем вам за запитание, Алексей Юрьевич. Спасибо. Значит, все, что касается последствий спинальной травмы, мы выполняем оперативные вмешательства в полном объеме. Практически все, что делается на Украине, делается у нас в отделении. Ну, что такое наращивание межпозвонкового диска? Ну, это такое, скажем, понятие не медицинское, а применяется, может, так в бытовом лексиконе. Поэтому мне трудно ответить на этот вопрос, что имел ввиду э, наш телезритель. Но э, я вам скажу, что у нас есть целый ряд методик протезирования дисков, э, которые выполняются. Ну, это же не только при травме выполняется, это выполняется и при остеохондрозах, о которых я уже упоминал, и так далее. Все ж таки, краще прийти до вас на конечно, так, и потом вы дасте повну конечно, вы конечно. Лучше всего на консультацию. Притом обязательно со всей меддокументацией и снимками. Олексій Юрійович, на сьогоднішній день у Вашому відділенні все ж таки більше молодих людей чи вже літніх, є якась така статистика? Да, в к сожалению, преимущественно Основная масса заболеваний, которыми мы занимаемся, связана с трудоспособным населением. И, э, пожилые люди, ну, они вообще, я хочу сказать в последнее время меньше стали обращать на себя внимание, к сожалению. они очень часто нам приходится видеть людей, которые приходят уже с запущенными формами заболеваний, когда очень трудно человеку помочь в достаточном объеме. Они много лет ходят, лечатся, особенно вот это касается остеохондрозов, нейроонкологии, с травмой все проще, человек его получил, пришел сразу. А вот что касается вот указанных выше заболеваний, упомянутых ранее, то... Люди ходят, проходят все, так сказать, круги и бывают и у знахарей различных, и у мануальных терапевтов, и у неврологов долго лечатся, и так далее. А потом уже, когда в течение многих лет видят бесперспективность этого лечения, они приходят уже к нам, конечно, в такой стадии ну, трудно радикально помочь человеку. И мы уже работаем, скажем так, с тем, что имеем, пытаясь восстановить вот тот непоправимый ущерб, нанесенный такой длительной болезнью организма. Ошо, Олексій Юрійовича вам дуже дякую за цікаву розмову. Знаю, що ви до нас ще завітаєте до ефірів у да, наступних, абсолютно. і хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогоднішнім нашим ранковим гостем був Олексій Ліонтів, завідувач нейрохірургічного відділення обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук зелен.